Всем доброго дня! Сегодня небольшой обзор обновленной камеры ITEC Pro D1 Practic 75 Bair. Значит, Что нового? Корпус остался прежний, поменялось разрешение. Теперь стоит матрица КМОС, Супер КМОС, так ее назвали, 1 четверть 700 телевизионных линий. Люксовка тоже поменялась, стала 1 сотая, ну и 0 с включенной инфракрасной подсветкой стандартная упаковка iTEC. Сейчас посмотрим, что тут есть. Значит, сама камера, руководство по эксплуатации и штекер питания. Посмотрим саму камеру. Стандартный внешний вид, шарообразный корпус. Да, удобно настраивать. Возможно установить как и на потолок. То есть прикрепив сначала основание, потом пристегнув саму камеру. Можно также установить камеру на э, стену, то есть вполне приемлемо будет. Э, стандартное 3.6 фокусное расстояние. Объектив. Э, есть значит, инфракрасная подсветка до 15 метров. Стандартный разъем BNC и питание. Вот, посмотрим инструкцию, заявленные характеристики. Сделай поближе. Кому интересно. 700 Тв линии суперкмос матрица. Минус 20 плюс 50 температурный режим. Потребление 450 мА. Вот. Подсветка, подсветка. Не пишут. Схема подключения. Гарантийные условия. Спасибо за внимание.